По ночам звучал надрывно кашель. Старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире нашей одиноко в комнате жила. Письма были, только очень редко. И она, не замечая нас, все ходила и шептала: «Детки, вам ко мне собраться хоть бы раз. Ваша мать согнулась, постарела. Что ж поделать, старость подошла. Как бы хорошо мы посидели рядышком у нашего стола. Вы под этот стол пешком ходили. Раньше пели песни до зари, а теперь уехали, уплыли, улетели, вот и собери». Заболела мать, и той же ночью телеграф не уставал стучать: «Дети, срочно, дети, очень срочно, приезжайте!» Заболела мать. Из Ташкента, Таллина, Игарки, отложив до времени дела, дети собрались. Да только жалко, у постели, а не у стола. Гладили морщинистые руки, мягкую серебряную прядь. Так зачем же дали вы разлуки так надолго между вами стать? Мать ждала вас в дождь и в снегопады, в жаркие бессонницы ночей. Неужели горе дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Неужели только телеграммы привели вас к скорым поездам? Слушайте, пока у вас есть мама, приезжайте к ней без телеграмм.